Сегодня седьмой день, когда криворожские активисты объявили голодовку под кабинетом спикера Верховной Рады Гройсмана. Сегодня к ним на помощь приехало 150 криворожан. К сожалению, погодные условия и полная безхозяйственность криворожской мэрии не позволила привести сюда всех желающих, поэтому наскребли деньги люди последние на поезд. Основная проблема, если сегодня закон не будет подписан Гройсманом, а дальше Порошенко и не опубликован, то ЦВК будет иметь все возможности заявить о том, что сроки 60 дней до 27 березня, а именно на этот день назначены выборы, будут сорваны. Мы прекрасно знаем, что нелегитимный ЦВК, который возглавляет незаконно Кум Вилкова, будет делать все, чтобы сорвать эти выборы.